Здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня я хочу представить вашему вниманию профессиональный фен от компании Evrolux, модель 7501. Этот фен имеет две скорости, 4 температурных режима. Функция Logic и также Turmalin. Защита от перегрева, функция кратковременной подачи холодного воздуха. Потребляемая мощность фена 2200 Вт. Фен также имеет две щелевые насадки и одну насадку Bigo. Фен имеет прекрасный дизайн и потребительские качества. Спасибо.